Всем доброе утро, мы тут с мамой кофе пьем. Если ты что пришел? Ты еще пришел, рассказывай. Игорюша лежит с паштетиком. У нас тут бутербродики, так что мы кушать. Я тут лежу, монтирую влоги, у меня накопилось целых 3 или 4 дня. Игорь там за компом, мама красится, потихоньку собирается. Вот, короче, валяемся. Сейчас мама будет туда уже заходить, да? Ну, просто. Просто. Мама сейчас будет уже заходить туда, нам туда нельзя. Сейчас она билется, включит. Сейчас включу. Да? Когда включу, тогда пойдем. Так, все, пока. Да. Спасибо. Спасибо за тебе, что приехала. Давай, мама, говори всем пока. Всем пока. Всем пока. Альковка ждет. Угу. Мы, короче, стоим. Ой, мы идем вот так вот. Я слышу свист. Я думала, это мамка свистит. Оборачиваюсь, там никого нет. И говорю, думала, мама свистнула. Мы смотрим правее немножко, а там левее, а там правда мамка стоит, машет нам. О, не могу. Мама любит свистеть. Сейчас я вам маму покажу. О, стоит. Машет. Машет. А что она стоит возле автобусов? Что она стоит вам возле автобусов? Не пойму. Мы сейчас снимаем, наверное, там мама едет. Интересно, удастся ли нам ее увидеть, может, в окошко. Вот. Она такая, что она активная, она может даже там подойти, помахать с той стороны. Может, она вообще... А у нее 8-е место, это она направо на той стороне. Она сейчас такие окна, это даже не видно. Что, это ольховка? А, вон она красной перчаткой машет. А, видно чуть-чуть. Машет. Видно ее. Пока, мама. Мама, да, красную перчатку видно. Пока. Мы, короче, после вокзала решили зайти попить чай. Взяли опять хот-доги вот эти. Что-то как-то решили перекусить. Вот. И это, наверное, будет мой ужин. Блин, чай такой прикольный. Еще и с малиной должен быть. Малинкой пахнет. Так что всем приятного. Мы греемся на улице, так холодно. Ощущается как -7.